Американские. Ой, это что? Это э, ракеты Тридент, вы знаете? Кто? Ракеты. Ракеты. На фейерверке запускают. Ну фейерверки вы любите фейерверки. Ну фейерверки, вы любите фейерверки. Ну, фейерверки. Любите фейерверки? Фейерверк. Любим, любим. Салюты, фейерверки. И что дальше? Так вот, не знаю, купить я Trident или не купить. Не знаю, купить Trident или не купить. -то, на мои вы ну, конечно. Да, удачно. Ну, конечно. мы как раз за них переживаем. За фейерверков-то да. Да. Да, не надо, что вы переживаете. Трайдент самые лучшие фейерверки в мире, я в принципе. Ну, дороговато немножко. А что Я за купил? повод? Почему у фейерверки что за праздник? Ну как это? У нас каждый день праздник. Ну, Мы, живые, и праздник. праздник. Мы живые, и уже задачи праздник. уже праздник. Просто так. Мы самые сильные а в, в мире. Фейерверк? Россия фейерверк? лучше Мы всех. Россия лучше всех. Ну да. Ну вот. Разве не повод ну, праздновать ну, праздниками, фейерверками Трайден 2? Праздниками. Так кончились праздники. Начнутся. Вы где живете? Начались. Вы где живете? Серые будни. Где вы живете? Кемерово. Где? Кемерово! Где? Кемерово? Кемерово. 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 Ну да, тут Кемерово. уж не поспоришь, какие уж там праздники да, в Кемерово. Не поспоришь, какие уж там праздники в Кемерово. Ну конечно, праздники только все в Москве. Я из Белгорода, девочки. А, ну да, там у вас тоже фейерверки У нас другие А откуда? У нас другие Так, подождите У нас другие фейерверки У нас другие фейерверки А вы с чем пирожки лепите? С тестом? А вы с чем пирожки лепите? С тестом? Там 17 На 30 Ой, 60 Не богато, не богато, скажем прямо Нет бы с мясом делать. А, Господи, 70, Господи как да, можно да, по такой жаре да, пирожки, пирожки еще пирожки. делать? Вы, совсем больны. Название автомата, колос, я... пистолет, на колес, да, У вас сколько градусов выше нуля? У нас 30. А у нас 37. А у нас 37. Ну, почти как у нас. Как у нас это, это одно так, слово? Восемь штук мне надо, семь, десять. Почему шесть? Ну невозможно разговаривать. Ровно шестьдесят. Там пятьдесят восемь, пятьдесят шесть. Пирожки с макаронами, да, Эдик? Пей спокойнее, ума. Что же ты плачешь? Что случилось, косаточка? Что? Что? Не понял. Ну, случилось. Я же вижу, что-то случилось. Нет. Ты разучилась разговаривать, очевидно, да? Нет. У тебя кто-то умер? Нет. Мозг э, не работает? Нет. Не работает. Понимаю, бывает. Ну, это не страшно в условиях специальной военной операции. Можно и без мозга. О, хорошо. да я вижу, вижу. Хорошо, хорошо. Когда русские плачут, это всегда хорошо. Чем больше, чем больше поводов мы предоставляем вам плакать, тем лучше. Да. Ты думаешь, мне тебя жалко? Абсолютно нет. Как же тема может, что, что ты, приветики? Ну, у тебя хотя бы звук нормальный. Потому что меня задолбали. Дети, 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 дети. Слушайте, дети. а о чем дискутируете в, данный, в данном контексте? В контексте чего? Ситуации. ситуации. В контексте какой ситуации? Нашей. Нашей реальности. У нас с вами есть какая-то ситуация? Ну, конечно, небо есть ветер дует. Все это ситуация. Давление высокое. Знаете ли, в Гондурасе неспокойно. Террористы опять захватили самолет. Да пофигу. Ну, это и я говорю. Какие же тут дискуссии? Слушайте, мочить у вас надо. Мочить, жена. как мне кажется, надо. Тут дискутировать. Ну, вот сопля развозить. Пусть они друга мочат сами, как там. Помочатся, пускай пойдут. Да, анализы сдадут. Слушайте, вы о чем общаетесь в целом здесь? О политике? Да я да, слушаю, и... я вас слушаю. Что же вы каждое предложение начинаете со слова «слушайте»? Вроде такое впечатление, что я пытаюсь вас не слышать. Слышу, слышу. Так я вы меня не слышите? Я вам задал вопрос три раза, уже ни разу не ответили. Вы не слышите меня? Слышу, слышу. В этом контексте, в этой общей ситуации я не дискутирую ни о чем. Ёжик, лошад, Я вообще так преисполнился. За эти триллионы лет я так преисполнился. Слушайте, слушайте, слушай, слушай, слушай. Математика. Как считаете? Один, два, три, четыре, пять. Ну, вы спросили, как я считаю, я, я вам показываю, как я считаю. Это мне приболтать решил. Меня харьковского юриста, Вин Мене, харьковского юриста, вы решил переболтать переговорить. Слушайте, как вы считаете? Хорошо считаю. Чотка. До копієчки, Це йде на Збройні Сили України. Кожна копійчина. До речі, до речі, моє шановне товариство, ви можете бачити збір наступу для Яги. Для тієї самої Яги, для якої ми вже закрили один збір на 20, майже 21 тисячу. І ми знову на неї збираємо, бо вона воює. Воює і потребує кожен день нашої підтримки. Кожен, кожен день. Ми зберемо знову і знову підтримуємо. І зберемо знову і знову підтримуємо. Он Полипенко відправив хлопцям в добропілля сьогодні за допомогою бійця нівіть фронту фронту е генератор. Це теж добре. Це теж добре. І це дуже добре. Тому, друзі, звертаємо увагу і підтримуємо. Ну і як вже другорядний бонус. возможно, возможно, извините за тавтологию, это поддержка работы.